Пойдем домой. Дома борщ я наварила, и студень, и вареники с вишней, винцо домашнее. Ну что ты тут сидишь, как каторжник, казенное ешь? Как же вам, девушка, не стыдно? Вы знаете, может, это и ужасно, но не стыдно. Ой, тепленькая пошла. Смотрите мне на спинку, пожалуйста. Ну, пожалуйста, что вам трудно, что ли? Не хотите, как хотите. Что же я могу поделать?